Кузе нашему Кузнецову. И сейчас предлагаю, чтобы вышел Александр Минаев. Саша. Дорогие друзья, еще один человек. И он за меня споет не хуже, чем я, в два раза лучше. Дорогие друзья, самый большой в мире фестиваль авторской песни имени Валерия Грушина, который еще тогда был один. И вот на нем появляются люди в военной форме, которые поют просто песню про Банечку. И оказывается, что лучше их в тот год не смог этого сделать никто. 2001 год, дорогие друзья. 120 тысяч человек приехало в Самарскую Луку. И лауреатами номер два из 530 участников, да, по-моему, я не путаю, да? 620 участников, дорогие друзья, 620 участников стали вот эти потрясающие полковники, которые еще раз доказали, что лучше военных, лучше людей в форме нету души нашей России. Виктор Трофимов, Александр Минаев. Михаил Калинкин. Кузя, ты где? Иди сюда. Я на море ем шашлык, мою глотку над волною утка шмык, а я, бля, сотку берег Ведьминой крюкой до Каспийска, и не то, чтоб далеко. И не близко берега Ведьминой клюкой до Каспийска, и не то, что далеко. И не близко берег курва злой кусач рвет барашки, я ногою подсрач. На фисташке зерна и пилигрим чисто крузо, где ж, друзья мои, трофим? Бля, я здесь Кузя, сирота и пилигрим, чисто круза, где ж, друзья мои, Трофимчик? И Кузя, берег скользкий и глухой, и плешивый на душе, то нелегко, а то паршиво ощущаю мезозой. Ведь когда-то здесь на кушечной косой чужие приматы держал на звере зверь. Первородной не раскачивалась дверь, как сегодня, сколько их на той косе, горемычных вот за них и за друзей. Пограничных над бренною косой, солнце адом я печальный косой, крою матом из ушей курился дым, вянет пузо, ну пожалей меня, Трофимыч. И Кузя, я на море ем шашлык, мою глотку над волною кошмык, а я, бля, сотку берег Ведьминой клюкой до Каспийска, и не то, что далеко. И не близко берег Ведьминой клюкой до Каспийска, и не то, что далеко. Кузя, и не близко, да. Песня родилась в Каспийске, когда Саша, да, ждал нас на берегу моря. Мы с Кузей полетели в фанзасский отряд, а он один остался, ему надо было править рукопись. Он сидел на берегу, тосковал, а мы ему водку, ел шашлык. И когда мы появились, он такой: но мы еще... вернулись, Витя, ребята! Ведь мы ему еще и привезли. Мы ему привезли. Вон ту сотку мы ему и привезли. Там несколько соток было.